выручать тебя явился, что вижу, король Рене, О, мой храбрый рыцарь, теперь понятно все. Ты Иоланту, невесту герцога Роберта, Роберт, мой герцог, друг, ведь ты хотел признаться королю во всем. Не время и не место. Теперь или никогда, Роберт, твое признание даст мне жизнь. Я Иоланду полюбил всем сердцем, и нет мне счастья без нее на свете. Роберт, молю тебя, государь, я здесь, чтоб обещание свое исполнить. Но с Йолантой обручен я был ребенком. Возмужав, я полюбил графиню Лотарингию и Матильду. Теперь моя судьба у вас в руках. Велите и пред алтарем сейчас же дочь вашу я супругой назову, но сердцем буду уверен я Матильде. Вы благородны в вашей прямоте, я ваше слово возвращаю вам. О, государь, как вы великодушны! Теперь, любезный граф, согласен я отдать вам Иоланту, если зрение к ней возвратится. О, мой государь, я вашу дочь люблю такой, как есть, и быть опорой ей желаю в горе и в счастье. Увидит света рад, и увидит я жизнь мою ей отдаю. Она твоя, сын милый, отец мой добрый. Неужели Иоланта слепа? Судьба так прочёт тебя. Скорей, Бердант, скажи, ну что лечение свершилось? Боже мой, Иоланта видит! Боже, Иоланта видит! Не знаю, я не мог остаться дольше, и камень бы растаял весь в слезах при этом виде. Так овечка кротко и твердо, как скала, она держалась, головка наша, тихо повторяя: «О, рыцарь мой!»